Друзья, всем привет! Приехали сегодня с Мишей на Аку покидать паучком вечерком. Миша у меня тут костерчиком занимается, готовит. Костерок, да, Миха? Сейчас маленько половим паучком. Что, хоть такой купили у китайцев штуку? Хотим заодно проверить ночью. Якобы, когда кидаешь в огонь, должен быть огонь такими разными цветами. Вот проверим ночью, что это будет из нее получится. Ну что, Миха, погнали? Потихоньку начинать. Посмотрим, что здесь есть сегодня. Сегодня погода более-менее первый день. Вот так. Так, время у нас уже 5:30 вечера. Пойдем попробуем. Ну что, мой друг, вперед. Нас ждут великие дела. Так, травку вижу. Эх, плохо кинул. А палку, кстати, я тут нашел. Кто-то бросил ее. Она такая вся на трубках, на алюминиевых. Теперь помещается в машину. Но она тяжелее, чем моя прошлая. Опа! Так. Пойдем пройдемся немножко, Миш. Хоп, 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 хоп. Называется рыболов-спортсмен. Так побегаешь с паучком. Какой спорт не нужен. Мне кажется, что рано лончу половить бы. Или вон там сейчас по травке пойдем пробовать ловить. А здесь вряд ли она будет вода чистая. Рыба нас видит. И ничего мы тут не поймаем. Да, Миха? Отправляемся на травку? Да. Опа! Пойдем туда, в травку. Не помню. Что-то не хочет сегодня рыбу попадаться. Прошли с Мишкой уже вон. Фиг знает откуда. Две рыбешки, и те от нас ушли. Две плотвы были такие. Три, одну я отпустил маленькую, а две было крупненьких плотвы. Видать, накрыл их. Ну, упустили. Сейчас я попробую, там травка. Может, там где что есть. Ну, а походу что-то плоховато. Вода чистая. О, все пусто. Вот еще травка красивая. Опа! Река помелела. То вот там вода была, а сейчас вот до сюда доходит. Ну, скоро, наверное, опять прибавится. Все пусто. Миша, аккуратно, близко не подходи. Не хочет рыбешка ловиться. Так, давайте-ка еще вот здесь попробуем. Опа, подальше. Вон какая вода чистейшая. Сейчас надо уже на хищничка ставить все. Никак руки не доходит. На живца надо поставить. Можно и на ночь. Хоп. Так тяжело. Так тяжело тащить было. Поймали одну плотву. Вот, не, и окунек еще. Две рыбешки. Ну вот такая плотва. Вот у нас таких уже две ушло. Так. Ну и окунька возьмем, Миш? Давай. Ну и возьмем маленького, чтобы нам мамка чтоб не ругала. Да, то ругать будет. Ты чё, бегу? Ну что-то было, мне кажется, хорошее. Что-то накрыл, видать. Паук у меня такой, сетка мелкая. Могу накрыть какого-нибудь крупную рыбу. Леща, допустим. Накрою. Он немножко зацепится и уходит. Вполне возможно. Может, по травке там будет. Сейчас еще походим. Да, Мих, походим? Ну, смотрим. Опа! Пойдем дальше. Так, вот красивое местечко. Опа! Вообще с пауком ловить желательно не кричать. Да, Миха? Мишка знает. Желательно все делать тихо. Рыба будет разбегаться. Да, и делать это ты бухаешь.
А я болтаю точно. Хуп. Эх, он какой маленький окунечек. Да, поля. Малявочка. Такой, мне кажется, брать не стоит. Это так, одного взяли для Кузи, для нашего. А этому, пожалуй, отпустим. А попробуем здесь без травы. Опять нету. Говори-ка, что же это такое? Опа. Вот места красивые. Ну, здесь чуть поглубже вроде. А, коряга опять. Помнишь, коряга это? Я за нее цеплялся. Сейчас попробуем. Вроде бы я за нее сейчас не кинул. Была тогда рыба в тот раз. Я вспомнил это место. Хуп. Сейчас есть вот 3 штуки. Одна упала. Как-то местами она держится, где коряги или где-то что-то. Ну еще попробуй тут. Давай подольше, давай подобросим, подольше подержим. Давай. Давай. Так вот только плотва. И та небольшая. Ну уже почти Кучечка? да. Вот сколько там. Дайте. Это чё? Нету. Блин, я уже мышцы накачал себе, как у Арнольда Шварценеггера. Хоп. Мы уже с тобой прошли, наверное, чуть не километр. Да. 5 рыбешек поймали. Да? Смешно. Смешно, и мне смешно. Но На прикол пауком не так легко и поймать рыбу, как кажется. Бывает, конечно, везет. Бывает, не везет, как сейчас. да, вот как папки. Или Михаил. Опа. Ну что делаешь, Миш? Ой. А ты быстро вытаскивай, а то уходит. Не повязки, пап? Нет, плотва, Миш. Вот одна плотва вот такая. И он вторую Мишка ложит, да? Так помаленьку, может, чуть на ушку наловим. Да, на ушку. Свежачка, да? Да, на ушку. На ушку. Так, На ушку. на ушку наловим, может Да, быть. на ушку. Свежачка вот так хоть в каких-то местах. Просто я так понял, там ловить без толку. В следующий раз надо, если ловить, то сразу приходить сюда, вот по травке ходить. Здесь хоть что-то попадается, да, Мих? Да, мы уже до якоря. До якоря, А, не якорь, до буйка дошли. да. До белого, значит, здесь мелко. Хопа! Вон окунек вижу. Вижу 3 рыбешки. Ну ничего, пойдут такие. Да. Небольшие. Ну пойду. Ну пойдут. Ну еще раз тут, пап. Да, попробуем их. Вот такая. И Вот такая. И окунек для разнообразия. да. Укусы. Вот 4 рыбешки. Даже 5, вон там еще какая-то. Вот такие. Во, ночью лучше ловится. Если вам видно, вот. Раз, Это два, повязки, пап? 3, 4. Нет, это такая густера. И вон там один окунек или еж крупный. Ну что, продолжаем. Ну ведь не видно почти уже ничего. Что тут? На улице ночь. Миха, ну это где тут у меня? Тут я. О. Ну вот, с Михой мы порыбалили пауком. Ну вот мы наловили сколько рыбы. Да. Килограммчика 3, наверное, наловили. Судака маленького. Подожди. Килограммчика 3, наверное, наловили рыб. Вот такие вот. Я не знаю, это, по-моему, уже решата. Вот такие подлещики неплохие. Вот ночью, главное, лучше клюет. А так вот, ночью, конечно, хорошо клюет. Намного лучше, чем
Можно еще ловить, но у меня палка сломалась. И помимо того, что палка сломалась, о какие, больше моей ладошки. Днем нормальная рыбалка. Сейчас костерочка у нас поддогорит, мы попробуем кинуть ту штуку. Посмотрим, как она будет гореть. Ну, вот так вот неплохо, да, Миш? Нормально? Да. Ну что, давайте проверим этот пакетик китайский. Магик пакетик. Как описывается, я так понял, его кидать надо прямо вот так в костер полностью. Ну, надеюсь, мы не сгорим с Мишкой, не взорвемся. Как ты думаешь? Нет. Ну что, кидаем? Опа! И смотрим, что произойдет. Смотри, Миш. Что-нибудь видишь интересного? Нет. Вот я А что-то ты? вижу там. Да я тоже. Что-то зелененькое. Вот что-то есть красиво. А вон, Да. начинает. О, смотрите какой. Вот, симпатичный, красивый огонь, действительно. Такой голубенький идет, да, Мих, видишь? Да. Вот в этом месте. Как бы так кверху идет такая. Каким-то цветом, не по каким, голубизным, что ли, Миш? Зелененьким. Зелененьким таким. Ну, что-то есть эффект, вот горит пока. Мне кажется, надо меньше костер. О, там видно, цвет горит. Так, запас дальше сойти. Ну, вот так вот видно, вот маленько видно. Пока еще есть эффект, есть. Так, обойдем, попробуем. О, отсюда, Миш, интересно, смотри, вот так вот видно. Да. Ну, вот на камеру смотрю, видно, но не так сильно. Казапа. Вот смотри, в камере, видишь? Ну, тоже Не видно. так сильно. Ну и так, а вот так вот на самом деле, смотри, красиво. О, сейчас начинается. Ну-ка, я фонарик на лбу выключу. О, смотрите, какой пламя. Долго идет эффект, идет все-таки. Вот здесь такой идет. Там уже не видно, а почему-то сверху он есть. Видишь, Миш? Да. Ну не то, что описывалось, как там прямо супер уж. Вот в том месте еще горит. И кверху уходит. Может, все начнет. Смотри, а он долго идет, да? Сколько вот уже мы снимаем? Вот я уже 2 минуты вижу, снимает камера. И есть такой эффект. А если попробовать, Миш, палочкой пошевелить? Что-то будет нового? Ну вот до сих пор эффект долгий, в принципе, есть еще, я вижу. Вон, видишь, Миш? Да. Не сказать, что так супер, но вот сейчас поинтереснее вроде. Иногда как-то. Какие-то моменты. Вот так как-то и видно иногда. Не, ну камеру хуже, конечно. А так прикольно, да, Миш? Да. Все, поедем домой. Это у нас мамка, наверное, заискалась. Сколько у нас время? Посмотрим. Так, нажмем на подсветку. А время у нас 19:47. Вот время сколько мы рыбалили сегодня. Все, Мих, перестал гореть эффект. Все, заканчиваем. А вон там сегодня луна какая. Попробую приблизить, если что-то будет видно. О. Я здесь, Миш, луну снимаю. Во какая красивая луна. Не могу хорошо приблизить, руки трясутся. Я луну разглядываю, там такая красота на луне. А мне показывать? Я тебе дома на видео покажу, Я ладно? вижу, пап. А ты видишь? Там что-то белое. Это такая луна. Какая она красивая. Красивая, ага. Ну что, нормально порыбалили, Миш? Да. Пора домой. Угу. Все, всем пока, спокойной ночи. Пока. Все, всем пока. Мы поехали. Нам еще ехать. Нормально. А звезды какие красивые, ночные. Вообще сказка.